Що дорогу розговорював, то потім... Ну. Дуже вихований, так? Ну він старший від вас? Ні, тут 67-й, 65-го. А ви 67. якого? 63. Ну, ну не ми не скільки літ розмістить. Ну, ви його знали, е... які вас справи були? Ну, він був потерпів, що. У вас особисто потерпіло. Смотрите, смотрите. от зараз чуть по-другому. А раніше було. Ну, а зараз было... є, є якісь свідчення, що... Мы давайте с вами еще несколько раз попьем чай. Мы должны... Ну, вот, Нет, сказать, ну, вот мне интересны эти моменты. Это вы, подожди, это вы были слитчим? Нет. Чья? я? Я, я был? я был оперативным работником. Ну, смотрите, как раньше по процессу все двигалось. Это опять вопрос взятка. Смотрите. Вот раньше заводились оперативно-розыскные дела то ли по факту преступления, то ли по полученной информации на группу лиц или на лицо, которое совершило преступление. Образно говоря, ты где-то идешь и слышал, там говорят, Вася убил Петю. Ты положил бумажечку. Раз, два, три, несколько источников. Информация пересеклась. Ты видишь, это реальная информация. Потому что сейчас могут набегать все, что угодно. Ты это все увидел. После этого ты смотришь реально и заводишь оперативное разыскное дело. Так вот у меня было такое оперативное разыскание на тех людей, кто покушался на Рената. Это был Кушни, это был Рябин, это был Болоцкий. Подождите, они покушались. Что, так покушались, никто из них ну, не мог не может разуметь. Людина, которая хочет убить, она убивает. Как можно покушаться на человека и не убить? У него же такая была. Нет. нет. Это, Каким образом? Это, это очень долго рассказывается. Я, говорить, ну, я, я, я вам рассказываю. Пих топором промазал, стрелял, не, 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 не. не попал. Вот есть гостиница Люкс, угу. там где сейчас в ну, ремонтах когда-то возле этой гостиницы Люкс, противоборствующая группировка, выставили машину грузовик. В нее выставили 4 гранатомета, связали, которые накрывали квадрат где-то 200 на 200. Ужас. Ну и кто-то кто вот. знает, что кто я нашел? А нашли случайно пацаны и вызвали милицию. Вот. Это в Донецке? Это в самом Донецке? Да, в Донецке. В... Да, ну, да, в, в самом месте Донецке. Да, да. Ну, в Донецке, знаете, как раньше жили в Донецке? Едет, я вот я вам расскажу. Я работал в Харькове долгое время. Харьков – город милицейский, ментовский, как говорят. Вот. И там ну, жили по простому принципу. Допустим, приходят говорят, у вас ракет есть? Да, мы вас спасаем от ракеты милиция. Приходит, у вас ракет есть? Говорят, нет. Ну, сначала будем, потом все равно спасем милиция. То есть по такому. И тут я проезжаю в город Донецк. Это в тот период времени, когда Леонид Данилович хотел собрать НБ. Национальное бюро расследования. Да, я тут сейчас на Дарнице и на центре тут по работе. Мы приехали в Киев, Все, а в я был там, в начале Новой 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 Здесь Приехали, нас сразу отправили, на Донецк. Вот я да. просыпаюсь, в да, общежит, да, да, нас метель, я, заведу, ярко светит солнце, и я смотрю может, вот, на сезарную улицу. Смотрю, смотрю дорога перекрыта, такая Может, колонна машин, здесь пронеслась. Шестисотый Мерседес бронировал, и колонна машин поехала. Да нет, у нас все нормально. Я ну, выезжал, я думаю, наверное, наверное, президент Проходим в прокуратуру, Всего смотрим да. телевизор, ничего. Я смотрю второй день такой, третий день, думаю, это что такое? Прокажу прокуратуру, говорят, так и так, то чему приехал третий день, они говорят, дурак, то Али Грек в аэропорт поехал. Ну, а Али Грек был в хороших видосах, совершенно? Да, да. Четверо нас это привело? Нет, нет, нет. А кто бы Нет. Я понял. Так Хорошо. И его, его убили, подорвала эта Кушнировская группировка. Да? Нет. Ренат я... не, не мог на не, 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 не. Вы, вы просто не понимаете, в тот период времени Ренат не был Ренатом. Это сейчас уже Ренат Леонидович, большой, великий. А в то время он простым, нормальным, потому что... Так, а я, когда-то потом... никто не убил его, забыл его нишу?